там X-Factor. А что они там делают? Лазят. Интересно. Едем или нет? А где это? А Крещатик. Это Крещатик? Класс. Давненько меня тут не было. Блин, сколько фонтанов. Что даже не остановимся, не погуляем. Мы приехали на Крещатик фонтанчиком за хорошими впечатлениями. Смотрите, солнышко, водичка. Что еще может быть лучше? Да, Леша? Смотри. А вечером все подсвечивается, наверное, красиво, да? Шумит так приятненько. Людей нормально. Да? Можешь пока не спешить. Не хочешь побегать босиком в фонтанчике? Смотри, смотри, девки бегают. Круто! Она холодная? Водопад. Покемоны, голуби. Или это кто это? Желто-синий это кто? Миньоны, господи. Ой, а вот там вот видишь фонтанчики? Ну стой. Еще раз повтори, как памятник этот называется. Основателем города и Чеху и Тарыву. И сестра их не выйдет. Понятно. Красиво. В таких машинках ездят. Смотри. Сел на драндулет и поехал. Сегодня выходной, перекрыт центр, можно ходить. Круто, как я тут давно не была вообще. Быстренько по фонтанам пробежимся. Угу.
Кому фонтан? Купаться в фонтане заборонено. Ты там сильно не покупаешься? Чтобы лучше видно было. Да. Видишь, вот меньше стали они. И больше, смотри. Класс. Ого, смотри. Блин, больше, меньше, я помню. Подряд. Видишь, больше сделался. Смотри, как круто. Прикольно. Смотри, видишь, как классно? Вообще, класс. Прикольно. Ой, а тебе не все равно? Круто. Даже после фонтанчика свежее как-то, да? Конечно. Пройдем 5 метров и разберем. Все фотографируем. Это аж туда тянется, да? Далеко так можно идти. До Цума, да? Жирафами. Я не буду твоих жирафов и зебр, и панды бедные. Буду тебя разводить. Думать, что ты приедешь. Представь, каким жарко в этом всем. Что ж поделать. О, смотри, орел, ястреб, сокел, тоже шуты. Не смотри на них. Привет, Розечка. Привет. Пока-пока. Пачек, ишь ты дикий, Леша. С тобой хотели покемоны поздороваться, ты. Все, I love you, Киев залепили, и ты не проберешься. Красиво сделали. Видишь, возле фонтанов свежее, да? И сразу какой-то ветер появляется. Да, да, да. Бриз, как дышать вообще. Да. А то так и дышать вообще. Ну, круто. Молодежь отдыхает, развлекается. Уже люди где только могут, там и фотографируются. Они детей вообще купают уже. Смотри. Да, в саду у себя такой фонтан иметь. Как бы тут... Это солнце спряталось совсем. Где ты их видишь? Вместо футболки денем кофточку. Ух, слава богу. Так вот этой футболкой вытереть. Высокая такая. Знаете, потребляйте из своего потребляйте подключку. Так, мне... Боже мой.
Туда все стекает, прости. Вот и возле фонтанчиков побывали. Еще одна галочка. Вот татушечку не хочешь себе временно? Нет. Не на губы, брови, глаза. Шар этот красивый, да? А он один был шар или их два было? Вообще такой как снежный комок. Да. Красиво так вот. Одуванчик. Одуванчик.